Такой вопрос. Бывает ли так, что и возможно ли в принципе, если мы делаем расстановку для кого-то из членов семьи, то тоже та же проблема возникает у кого-то из более младших или у следующего поколения? La question est suivante. Est-ce que quand nous faisons une constellation pour un des membres de la même famille, pour l'autre, le même problème peut arriver? Normalement, non. Если нормально, то нет. Parce que nous ne faisons pas un travail pour une personne. Потому что мы не делаем работу только для одного человека. Nous faisons un travail qui harmonise le système. Мы делаем работу по гармонизации всей системы. Et lorsque quelqu'un, comme sa fille, se porte mieux, И если кто-то, как, например, дочь, лучше себя чувствует, c'est que l'équilibre du système lui a permis de se porter mieux. это означает, что сама система позволила ей чувствовать себя лучше. Et lorsqu'ensuite un autre enfant, un garçon, un fils cadet à 11 ans, И если потом мы работаем с другим членом, например, мальчиком, сыном, которому 11 лет, il commence tout doucement à aller vers l'adolescence. по пути к возрастанию, к подростковому периоду, Et il va manifester ses propres problèmes, он будет показывать, в нем будут возникать свои личные проблемы, ou bien il va manifester d'autres problèmes qui sont aussi liés au système. или же через него будут проявляться другие проблемы, связанные в общем с системой. Mais qui ne sont pas liés directement aux problèmes qu'a pu avoir sa fille, même si ce sont des problèmes semblables. Но это не может быть напрямую связано с проблемами, которые были у дочери. Il y a une immense arborescence, И это огромное сплетение, переплетение этих линий. mais toutes convergent dans une personne. Но все они собираются, объединяются в одном человеке. Et de toutes ces lignées vient de la force. И от всех этих линий сила приходит. De toutes. Ото всех. Mais de toutes viennent aussi des faiblesses. Но также ото всех мы перенимаем и слабости. Et ce mélange de force et de faiblesse font notre vie. И слияние этих слабостей и силы, они и образуют нашу жизнь. Et c'est normal. И это является естественным. Mais parfois, il y a des intrications Но иногда бывают такие переплетения, qui n'ont pas pu être métamorphosées которые не смогли преобразоваться au cours des différentes procréations. В течение различных перепрограммирований или созданий. Et à ce moment-là, parce que les forces ou les faiblesses ne sont pas métamorphosées d'une génération à une autre, И иногда, когда эти силы или слабости не метаморфозируются, не переменяются от поколения в поколение, elles se manifestent d'une façon identique à ce qui existait dans la vie d'un ancêtre. они таким же образом проявляются, как и были в жизни других наших предков. Une intrication est toujours une métamorphose qui ne s'est pas faite à travers les différentes générations. Переплетение – это то, что не преобразовалось в других поколениях и передалось вот в нынешнее. Choisis quelqu'un pour les juifs lituaniens. Выбери евреев, которые живут в Литве. Литовских евреев. Et maintenant, place derrière chacun И теперь становись за каждым из этих. leur pays. Выбери того, кто будет представлять их страну. И поставь за каждым представителем. Derrière les Lituaniens, tu places la Lituanie. За литовцами расположи Литву. Il faut choisir un représentant. Il faut que tu choisisses quelqu'un. Oui, Да, un выбирай из représentant. представителей Литвы.
C'est qui? Это кто? Ce sont des Lituaniens. Non, non. C'est la Lituanie, elle a dit. Hein? Ah oui, C'était c'est bon. Les Lituaniens, la Lituanie. Это литовцы, и вы выбираете Литву. Ça, c'est la nation. Ou plutôt, c'est le pays. Это страна. Le pays. Это страна. Le pays. La Russie? Россия, пожалуйста. Derrière les Russes. Россия за русскими.